Всем привет! Вы на канале Пластик Авто. Сегодня мы расскажем, как бороться с такой проблемой, как скрипящие двери вашего автомобиля. Но перед тем, как мы начнем, не забывайте поставить пальцы вверх и оставить комментарии под видео. Добрый день, уважаемые автолюбители, с вами Пластик Авто. Все начинается здесь, в нашем отделе продаж. Наши менеджеры обрабатывают Отличная возможность предложить новую услугу своим поставщикам. Это Тимур, и именно он вдохновил На канал Пластик Авто. И сегодня у нас очередное видео из серии экспериментов. Меня зовут Марат, я мастер производства компании Пластик Авто. Скрип – это не только бесящий звук при открывании и закрытии двери. Этот звук также сигнализирует нам об износе узла, так как происходит трение между металлическими элементами. Поэтому правильно выявить причину и устранить ее. Причина скрипа может скрываться в дверных петлях, в шарнирах ограничителя и в резиновых уплотнителях ограничителя. Дверь и ее части постоянно подвергаются воздействию грязи, пыли, песка, влаги и реагентов. Из-за этого старая смазка заводская высушивается, либо разъедается. Это приводит к коррозии, и дверь начинает скрипеть. Независимо от причины скрипа, необходимо пройти следующие этапы. Для начала разберемся, что делать в конкретных ситуациях. Если причина в дверных петлях, протяните петли дверей, смойте пыль и остатки грязи. Поскольку в большинстве случаев грязь въевшаяся, можно использовать White Spirit либо бензин, чтобы ее растворить. Если имеются следы коррозии, то воспользуйтесь преобразователем ржавчины. Поверхность высушите. Затем обработайте петли смазкой. Чтобы смазка распределилась равномерно, 20 раз откройте и закройте дверь. Если причина в шарнире ограничителя двери, то обязательно прочистите его и смажьте заново. Шарнир ограничителя двери находится здесь. Если причина в резинках ограничителя двери, для начала нам нужно будет снять ограничитель. Мы извлекли ограничитель из двери. Теперь нам нужно будет вынуть резинки и фиксаторы из ограничителя. Следующим этапом производим чистку фиксаторов и резинок от грязи и старой смазки. Старую смазку лучше всего чистить керосином. Затем обработайте резинки смазкой на основе графита. А теперь соберите ограничитель в обратном порядке. Теперь осталось установить ограничитель в дверь. Для обработки петель замочных скважин и ограничителей двери автомобиля отлично подходит смазка на основе графита. Она создает антифрикционное покрытие, к которому не липнет пыль и грязь. Она предотвращает посадочную ржавчину, увеличивает срок службы трущихся деталей, универсально для любых поверхностей. Рабочая температура у данной смазки от минус 180 до плюс 260 градусов, а это значит, что она будет работать зимой и летом. Но почему же нельзя использовать литол, солидол, ВД-40 или силикон? При использовании данных смазочных веществ пропадает фиксация дверей. Также эти вещества любят лепить на себя пыль, грязь, песок. А это уже абразив, и это приводит к быстрому износу фиксаторов в ограничителе дверей. Если это видео было вам полезно, не забывайте поставить палец вверх и порекомендовать это видео вашим друзьям. А мы с вами прощаемся, до встречи в новом видео.